Гляньте, как красиво. Посмотрите, это мироздание, оно неповторимо, оно необыкновенно. Оно шикарно. Вы посмотрите, везде жизнь какая. Гляньте, вот сейчас покажу вам. Трудится жук, вот он. Видите? Гляньте, как красиво. Обалдеть, вот он трудяга. Вы гляньте, как он колоритный. Ой, какой он красивый. Ой, какой он, ух, тяжелый. Но не падает, вы представляете? Вот не падает же он. Не падает. Ах ты, братцы, где-то тут. Где-то он тут. Красавчик. Вот он. Вот он, вот он. Сейчас вам покажу. Вот он, видите? Надо ж перевернулся. Такой тяжелый. И цел остался. И никуда не упал. Вот, удержался на цветочке. Комарики прилетают, кусают, жалят. Сейчас вам покажу, где тут. Вот он, голубчик какой он. Видите, да? Какой загадочный житель планеты. Мы в космос рвемся. Посмотрите, какой у нас вообще мир богатый. Какой он необыкновенный. Какие у нас жучки проживают, паучки. И какое-то таинство. Ой, а запах невероятно вкусный. Смотрите, шиповник вот готовится расцвести. Вы посмотрите на это диво. На эту роскошь. Посмотрите, какая красота. Ой, какая же эта красота. Невероятная. Прямо девственная красота. Такая вот я люблю. Это вот только все расцветает. Вот это с детства, вот эти кустарники. Я в парке Майском гуляла. Около садика у нас вот такие росли. На Комсомольской. Это вот цветочки, соцветия из моего детства. Вот такие вот. Посмотрите, ворсиночки какие на шиповнике. Только гляньте. Это ж вообще таинство какое. Ой, красота. Ой, красота, ребят, красот каких. Каких вот не видываем мы вот живем просто в этом мире, да? Бежим по делам, куда-то спешим и не замечаем. Не замечаем под этой красоты. Гляньте. Посмотрите, пионы. Как я мечтаю, чтобы у нас пионы были тоже. Ой, красота. Гляньте, как красиво. Пионы, волшебный цветок. Ой, как я его люблю. Ой, там шмели летают, бабочки. Гляньте, как красиво. Вот как в лесу у нас в парке, в нашем этом, в саду в нашем, во дворе в нашем. Вот такая красота у нас. Птички поют. Маленькие такие, невелички. Где-то вот они поют. Это я иду по нашему двору. О, смотрите, какие цветочки. Ой, какая красота. Везде вот такие необыкновенные какие-то цветочки. Вот такие вот красавчики. Птички поют. Прямо красота, красот. Ой, как красиво. Прямо душа замирает. Замирает и все от удовольствия. От этой красоты божественной. Видите? Вот так вот. Ну, гляньте, везде-везде какие-то красивые дивные цветочки. Ой, красота. Гляньте, какие лилии. Вон какие лилии. Все такое красивое такое. Ой, все такое прям первозданное. Видите? Полюбуйтесь же со мной на эту красоту. Так красиво.
травки всякие, колокольчики вот такие. Вот таинство. Цветы — это такое таинство. Вот с детства я люблю за ними наблюдать, вот, рассматривать их, какие они необыкновенные, какие они интересные все. Каждый по-своему хорош. Вот нельзя сказать, что я люблю какие-то определенные цветы. Какие ты цветы любишь? Я вот могу точно утверждать, что я люблю все цветы. Все, любые. Маленькие, полевые, вот все-все-все. Все такие цветочки я люблю. Так. Вот смотрите, во дворе даже вот они сидят. В разных местах у нас вот двора нашего. Вот как в лесу у нас, красота. Если я была вот на Косточево, я говорю, господи, как я хочу в свой дворик волшебный. Такой дворик вот такой вот, такой вот весь в цветочках. Не в камне, а в асфальте, а вот как я люблю мой дворик. Мой этот нежный, красивый дворик такой. Любименький мой такой, красивенький мой. Лапочку мою, как я люблю. Гляньте, какие хвосты красивые. Видите, какая красавица хвоста. Ой, красота. Красота у нас тут такая. А я люблю, люблю. Ой, смотрите, какая красота. Ну, сейчас поближе вам покажу. Сейчас я... Ирис, какой затейливый цветочек, какой он причудливый. Вы посмотрите серединку его. Гляньте, какая красота. Вот сотворил же Бог такое диво. Ой, красота какая. Ой, ребят, я прям вот часами бы любовалась бы просто. Гляньте, какая красота. Гляньте, просто. Одуванчик отцветший. Видите, какая прелесть это. Качается на ножке. Вот, разлетится скоро самолетиками такими. Красота. Красота, красота. Это мой дворик такой. Сейчас я дальше там ирисы покажу вам. Сейчас там дальше ирисы в глубине двора. Ой, красиво как. Вообще цветы неповторимы. Вот каждый сам по себе. Настолько цветок необычен, хорош. Смотрите, какие они красивые. Гляньте, вот это великолепие, вот это цвета. Темно тут, наверное, да? Так.